та, что сегодня прощается с милым, пусть боль свою силу она переплавит. Мы детям клянемся могилам, что нас покориться никто не заставит. Щели в саду вырыты, не горят огни, питерские сироты, детоньки мои. Под землей не дышится, боль сверлит висок, сквозь бомбежку слышится детский голосок. Мы знаем, что ныне лежит на весах, и что совершается ныне. Час мужества пробил на наших часах, и мужество нас не покинет. Не страшно под пулями мертвыми лечь, не горько остаться без крова, и мы сохраним тебя, русская речь, великое русское слово, свободными